включи, послушай. Нужно... То есть нам орать, нам не хочется. Первое. Раз и два. Время! Просто так вот. Очень сильно. Понял. Это было как будто бы кто-то ворвался к нам сюда на запись и устроили тусовку. Цыганскую? Да, ну цыгано-испанскую. Да. Весело, музыкально, мексиканско. Цыганский табор был так. На славу. И на третий этаж. Все шикарно. Делать что-то новое, надо смешивать жанры. Ну, мы их смешали, простите меня. К нам никаких претензий. Все? Вот тебе и вечеринка, какая-то мексиканская.